19 сентября у примещения Мисс в відбулося засідання заседание комиссии из ситуацій. ситуаций. Заседание распачалось с голови головы жовтоводців. Для автомобилистов без надобності не выезжать на автомобилях. Потому что если автомобиль застареет в сугробе, он создает проблему для транспортных средств, которые шляют очистку от снега городские улицы. Это во-первых. Во-вторых, если даже вам есть такая необходимость выезда, обязательно обеспечьте автомобиль свой средствами противоскольжения, зимняя резина. Ну и, естественно, у вас должен быть запас, скажем, даже продовольствия, возможно, потому что были случаи, когда автомобили застревали у нас в степи. И обязательно трос должен быть, и обязательно должен быть знак аварийной остановки и все остальное, что необходимо, аптечка и так далее, по правилам. Следующее. По вашим детям. Тоже старайтесь за детьми следить, потому что сугробы высокие. Уже есть случаи, когда ребенок просто выпадает с сугроба на проезжую часть. Автомобили быстро остановиться не смогут. И таким образом создается аварийная ситуация, которая может повлечь в том числе смерть вашего ребенка. Следите, они на санках сейчас будут съезжать с сугробов, поэтому обязательно бесконтрольно не допускайте присутствие детей на улице. У нас прежним, прошлым решением мы сделали так, что у нас школы дети не посещают по завтра. По детским садикам, если у родителей есть желание своих детей оставить дома, тоже имеете право это сделать, никаких там санкций, наказаний, естественно, не будет вам. Следующее будет заявление касается предпринимателей, которые имеют магазины и предприятия, которые имеют магазины, торговые киоски, которые имеют возможность обогреть людей. Пожалуйста. Пойдите на встречу людям. Если люди даже в ваш киоск или магазин заходят не для покупок, а для того, чтобы огреться, пожалуйста, впустите их. Если есть необходимость, предоставьте им туалет, предоставьте им чай, если они нуждаются в этом, все-таки отнеситесь к ним как к людям. Потому что ситуация в городе такова, что надо друг к другу относиться таким образом, чтобы все-таки... Но учесть, что люди могут быть в сложной ситуации. Следующее. Я эту ночь также все находился на рабочем месте. В ночью я выходил и ходил по улицам города, смотрел, как делается расчистка, как работает техника. Примерно полтора часа, заняло где-то 5 километров, я прошел по городу, расчистка была сделана, техника работала. Есть жалобы от жителей, что создают большие кучугуры работающая техника. Но ну, извините, таких сугробов, там кто-то говорит, что прошлая зима была снежная, значит, поверьте мне, я житель этого города, здесь родился. Такой зимы я не помню вообще таких сугробов. То есть ситуация с точки зрения погодных условий несравнима. Техника работала, работали бульдозера, работали трактора, гусеничные, колесные работали, работали мазы, практически вся техника, которая планировалась, вся работала. Были у нас и ситуации с застреванием микроавтобусов под пятихатками. Ну, представитель Восточного ГОКа расскажет, что, я так понял, бульдозер прошелся от желтых ход до пятихаток и назад практически. До самолета. до самолета. и назад практически. То есть мы расчистили эту дорогу. Ну, ситуация, скажем так, напряженная, поэтому расчистить в том числе и ближайшие села пока возможности нету. Там уже с Марьяновки просят расчистить там и так далее. Пока техника справляется с городскими, с нашими э, заносами. С утра, сейчас руководители будут докладывать, планируется вывод техники на внутридомовые проезды. КП «Жрево» работало в штатном режиме. Значит, с 18 на 19 в ночь было выведено 6 единиц техники. Вся техника была в исправном состоянии. Расчистка закрепленных территорий. Согласно разнарядке Рішення сполкома 466-го робота. Все ну, вовремя, чистка закріпленных територій, це було Тропоткина, Ивана Бугуна. Помощь, получается, нам помогли. Это водоканал, теплосеть і східних языка. Техніка мощная, ми после нее, конечно, вони э, Снег. А мы, получается, и шла ну, расчистка самые, данных закрепленных территорий города. Ведь у нас пять участков, на каждом участке работают закрепленные дворники, это штатные 13-14 человек. По нормативу надо человек 25, чтобы было это самое. По расчистке работало. Водоснабжение, водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Все объекты водоснабжения, водоотведения, насосные станции, насосно-фильтровальные станции, канализационные станции, значит, канализационные очистные сооружения работают в штатном режиме. Вчера мы своей техникой у нас колесные экскаваторы значит, очищали закрепленные территории городские. Значит, четыре единицы техники, те, которые определены по решению исполкома номер 466, по тем закрепленным территориям городским мы работали. И по нашим э, участкам, их у нас много по городу, также расчищали э, подъезды и расчищали территорию этих участков. значит На сегодня, на утро, в 5 часов утра вы, выехали три единицы, значит, и все они находятся сейчас на городских территориях. Вот это частый сектор, тот, который за нами закреплен, уже прошли. Сейчас работаем на улицах значит, закрепленных по решению исполкома. На сегодняшний момент прямая у нас 60 градусов, обратка 40 градусов, что соответствует средней температуре минус 6,7 по данным комиссаровской метеостанции. Что касается наших служб, все службы, у нас, два, к сожалению, только один трактор с лопатой снегоуборочной, два тракториста на нем закреплены, работали постоянно. Предыдущая смена вчера вечером закончила работу уже после 9 вечера. Сегодня утром, к сожалению, не могли долго завести, только завели после 8 утра. Он выехал на тест, там надо было пробиться в гаражу надо, будет, надо было освободить еще одну технику для того, чтобы выехали для контроля режима работы в сухой балке. Вчера вечером мы привлекали дополнительных специалистов для того, чтобы запустить там отопление. Вы знаете, было аварийное отключение и плюс неполадки были на наших сетях. Запустили электрики в отопление эти дома и надо сегодня для контроля процесса надо было запустить дополнительно туда технику. Поэтому наш трактор работал на ТЭЦ. Через час он будет работать на закрепленных территориях. К сожалению, мы не успели все очистить. У нас есть там проблемы. Мы загрузили, подгрузили заднюю ось трактора. У нас ЮМЗ-6, к сожалению, в общем-то, снега достаточно много для того, чтобы он более эффективно, более-менее эффективно справлялся с работой. Но в любом случае мы будем работать до выполнения поставленных задач. Вчера работало три бульдозера, грейдер. Один бульдозер вынуждены были послать На трасу висвобождають мікроавтобуси наші, комбінаторські. В ночне час в 12 часов один бульдозер встановився, на трасі, второй вийшов на СКЦ. Тобто промишлені площадки з ми вичищаємо СКЦ, ГМЗ, СКЦ передпуском. В настоящее время на улицах города наш транспорт не работает. Планируем сегодня ночью дать механизмам всем отдохнуть, механизаторам отдохнуть, потому что люди работают на износ. Сегодня отдыхают, с завтрашнего дня совместно с ПЖРО приступаем к чистке дорог бульдозерами. Две единицы вчера гусеничный бульдозер и фронтальный погрузчик работали. Так и сегодня то же самое, гусеничный бульдозер, фронтальный погрузчик. Гусеничный бульдозер работает от кольца ГНЗ до кислотного, расчищая снег плюс там туда-обратно. Туда так, фронтальный погрузчик работает на объектах города по указанию пожиры. Значит, Виктор Иванович, не забывайте, все работы координируйте с Затонаским вариантом. Да, мы работаем. Мы связываемся. Валерий Михайлович, электросети. Аварий не было, я диспетчер связывался постоянно. Все нормально у вас, коротко, людям на камеру. Значит, сейчас предприятие работает в штатном режиме. Есть отдельные взятые, но это у нас постоянно, заявки от потребителей. То есть сейчас дежурная служба этими заявками занимается. Вот, одна единица работает ночью в дежурном режиме, а днем для порочистки местных территорий наших закрепленных. Закрепленная территория вычищена полностью, кроме одного переулка, это речной, там он очень узкий, и есть вероятность зацепить частную собственность, Но хочется отвечать за это. По предложению одного из депутатов и второго депутата было принято решение в отдаленные районы доставить на БРД, это, ну, БТР, простыми словами, высокопроходимый автомобиль, 100 буквально хлеба Игорь Анатольевич предоставляет для, для того, чтобы доставить людям этот хлеб. Теперь по поводу сегодняшнего праздника православного Имейте в виду, что ситуация достаточно напряженная в городе, сугробы очень высокие. Что делается под сугробами, трудно предсказать. Температура не очень низкая, Поэтому у нас сегодня будет принято решение запретить выходить на водоемы, дабы не было у нас потом спасательных операций тех, кто будет тонуть в проруби. Из личного опыта понимаю, что выбраться из проруби в одежде практически невозможно, даже если вы там будете пловец, разрядник или мастер спорта.